Всем привет, друзья! Ну что, выбираемся с вами на подводную охоту. Я практически выздоровел, там чуть-чуть осталось простуда, как говорится, но это ерунда. Нырять уже можно. Хочу попробовать все-таки фонарь Т-25, который позаимствовал у Максима. Канал «Рыбалка с подвохом». В общем, ныряю уже вечером, днем не получается пока, поэтому, ну, хоть вечером выбраться. Погодка у нас -9 температура воздуха, поэтому, ну, надеюсь, не замерзну. Нырять буду в семерке на теплой водичке. Вот, посмотрим, может быть, что-то и добуду. Погнали на подводную охоту. Как хорошо нырять в теплой водичке, когда на улице мороз, сильный ветер, да еще и с голыми руками. Да и после двухнедельного перерыва под водой как будто все по-новому. Словно занырнул впервые. Сразу хочу сказать, что на этой подводной охоте я больше наслаждался красотой нашего подводного мира, чем искал рыбу. Поэтому это видео будет без выстрелов. Ребята, отнырял я, сопли поморозил. Температура у нас -12 уже. Прохладно. Не, в воде хорошо. В воде плюс 14 градусов. Как бы нормально. Даже вот без перчаток нырял. Хорошо, руки не замерзли. А вот когда вылез и уже на пристань, тогда да, на лодке ехать, конечно, замерзаешь, блин. По рыбе что? По рыбе рыба и была, но вся такого размера, что смысл стрелять. Один только сомик попался.
принципе, которого можно было забрать. Ну, думаю, смысл одного забирать, как бы, ну, смысла никакого. Поэтому, в общем, не стрелял. Ничего, посмотрел, разнырялся. Тяжело, конечно, было нырять 2 недели. Когда не ныряешь, тяжело разныриваться. Что по фонарю? По фонарю очень мне понравился фонарь. Нырял я, светил, получается, на 2-3 режиме в основном. И то это при том, что видимость была не особо. Поэтому 2-3 режим переключал, когда видел, что рыба пугается, там, видел, либо коряга какая-то, переключал на 3-й режим. Вот, и уже подходил, потому что сомики пугались. Даже вот на 3-м режиме, когда светил, сомики пугались. И еще, сейчас остановлюсь тут, насколько он сел. Я отнырял, получается, с 7 часов. Так, сейчас вот здесь вот мазнемся. Никого нет. Вот с 7 часов отнырял. Получается, и 10:30 я вылез. Ну, получается, 3,5 часа. И вот, ребята, будет видно, зеленый. То есть еще на одну охоту еще по-любому хватит этого фонаря. Очень мне понравился засвет какой-то, заряд держит вообще достойно. При этом вот все время на морозе он светил, то есть я пока ехал, на лодке плыл, да, потом в воде, вообще достойно. Вот, ну а так вот такая вот получилась охота без добычи, как говорится. Ну ничего страшного, в следующий раз добудем обязательно. Так что, ну а я еду греться. Подписывайтесь на канал, ставьте палец вверх. Ну и до встречи на воде и под водой. Всем пока.